Добрый день, друзья. Сегодня у меня страдик 4019 года. Ну, клиент попросил разобраться, то есть новая катушка. Съездил один раз на рыбалку, но бесит его какие-то посторонние стуки, цоканья и так далее. То есть вот эта работа катушечки. Катушечка новенькая, одна рыбалочка. Ну, попробуем разобраться, в чем причина. Ну, разборку самой катушки я вам показывать не буду. Разберу, промою, потом покажу нюансы, которые могут здесь встречаться, и что с ними делать. Так, друзья, ну вот я разобрал катушечку, не стал ее мыть. Думаю, сразу, наверное, можно продемонстрировать, какое состояние новой катушки, прошедшей одну рыбалку. Напомню, это у нас 19-й страдик. Так, ну что сказать, как бы по защищенности от воды, ну здесь у нее как бы все прекрасно, все хорошо. Такие элементы стоят в более топовых моделях. Здесь у нас лабиринтик такой алюминиевый под ротором. Но на этом как бы останавливаться не буду. По водозащищенности тут все в порядке. Так, ну вот посмотрим, что здесь и как. Значит, кноп. Да, сколько здесь смазки. Почему решил сейчас отснять? Вот как бы домыслы, там разные разговоры ходят всегда. Там новая катушка плохо смазана, мало смазки. Ну вот сейчас посмотрим, как это чего. То есть вот у нас кнопик видим мы. Здесь у нас кнопик состоит в кнопе одна втулка, один шарикоподшипник. Ну, шарикоподшипник видно закрыт водоотталкивающей смазкой сверху. Вопросов нету никаких. Вот эту вот втулочку на кнопе мы поменяем на подшипник 4х7 на 2,5. То есть здесь однозначно даже не стоит задумываться, меняем 100%. Так, дальше вот интересный момент. Вот я как бы только приподнял вот такую крышечку. Это гайку ротора закрывает. Также и водозащищенность, так сказать. И вот обнаруживаю вот такой вот сальничек. Стоит он у нас над гайкой между крышечкой. Вот уже чернота. То есть чернота нам говорит о том, что шток у нас где-то подтирает и гонит отработку вот такую вот. Так, сама гайка ротора состоит у нас вот с такая втулка. Здесь у нас манжетик резиновый, это от биения, то есть плотненько садится, и вот этих поперечных биений нету. То есть решили они не ставить сюда подшипник, а стоит здесь вот такая бронзовая втулка. Ну что можно сказать про эту втулку? Все классно, все прикольно, идейка такая, задумка. То есть демпфирует поперечные биения вот эти все. То есть хорошо, но можно наблюдать, но, наверное, вы здесь не увидите, качество отделки внутри не супер. То есть есть такие незазубринки, ну как канавочки. То есть эта вещь будет полироваться. Вот отсюда быстрее всего начинаются проблемы. То есть здесь есть какая-то шероховатость. Я ее отполирую. И шток, сам шток тоже, то есть либо из-за втулки, либо шток, ну, не имеет такой гладкость, не чувствуется. То есть ноготком проводим, чувствуем здесь как бы слабые какие-то, ну,
В общем, нету идеальной гладкости, поверхность слегка шероховата. Но, повторюсь, гайка, этот узел хорошо сделан, но, к сожалению, будем дорабатывать. Ну, подшпульный здесь у нас стоит вот такая вот втулка. То есть при желании можно поменять на подшипник. Ну и сама вот ведомая шестереночка. Что мы видим? Как бы смазка присутствует, выдавлена. Выдавленности нету на какую-либо из стороны. Это нам говорит, что в принципе равномерно все, нигде перекоса нету по корпусу. Смазка есть, но смазка, видать, мазана точечно, ну не видать, а 100% точечно, и как бы по зубьям она разошлась. Но сама смазка, ребят, вот у нас чуть-чуть она осталась. Вот я как бы беру ее, наношу на пальчик и чувствую, что очень легкая, то есть какой-то какой-либо вязкости особо нету. Ну и вот как бы ответ. То есть купили мы 4000-ную катушечку, думаем, что мы сейчас поставим веса грамм 30 плюс и будем ей отменно хорошо джиговать. В итоге, то есть смазка особо не предусмотрена. Ну как бы смазка, я говорю, она что в 4000-ной, что в 1000-ной, тут одно и то же все. И получаем в итоге очень быстро она перебьется в такую жидкую фракцию, и все это пойдет вот сюда. А здесь у нас стоит подшипник, так называемый X-шип. И он у нас через время зашумит. То есть сюда я, значит, буду использовать, соответственно, под условия ловли другую смазку, более такая липче, вяще, которая демпфировать будет все эти соки. То есть смазочка есть, мазана, но не то. Ну и дальше, вот как бы какие там возможны стуки. Теперь смотрим. У нас бесконечник. Бесконечник у нас здесь у нас микромодуль, это уже второй. То есть чем он от первого отличается? Более мельче зуб, ну и лучше как бы работает, типа тише, лучше. Вот, но какие нюансики? Вот смотрим, паразитка. Ой, направляющая, извиняюсь, не паразитка, направляющая каретки. Вот что мы имеем. То есть я ее просто снял крышку и снял колесо. Ничего тут не откручивал, пока не разбирал. Сзади вот еще заводская смазка тоже. Сзади на крышке. Такая вязкая, тягучая, хорошая. У них, кстати, вот эта вот водоотталкивающая. Вот, и видим вот такое вот шатание. То есть, сами понимаете, работа. Ушло у нас шток в конец, нагрузка и вот такая вот болтанка. То есть стабильной работы по оси уже нету. То есть вот это вот у нас дело цокает, колышется, ну соответственно вот весь этот узел, вот я его как бы шатаю и слышу. Это одно. То есть вот это надо исправлять. Впереди ничего, сзади вот такое вот шатание. Ну и сам червячный вал, он у нас внутри, он у нас находится на втулках. И посмотрим, как здесь себя ведет он. То есть если вам видно, то же самое. Шатается, чувствуя в корпусе, в руку. Такое биение. Здесь вот то же самое.
То есть, ну вот как бы все ответы на все вопросы. То есть все хорошо, как бы все прекрасно, но вот эти вот моменты, к сожалению, есть на данный день. И довольно-таки часто они встречаются. Но чего-то тут страшного, плохого нету. Она как бы будет работать. Ну, сами понимаете, в дальнейшем, то есть выработка будет где-то идти то ли здесь, то ли на водиле, то ли на штоке. То есть вот этой вот стабильности механизма, то есть такой не будет какой-то жесткости. И чем больше вес, чем чаще рыбалок, ну, в дальнейшем это все еще больше будет расшатываться, усугубляться. Ну и отсюда будут проблемы. Ну, нельзя сказать, что это через сезон, через два. Ну, как бы перспективы. Лучше это на данный момент все это убрать, ставить подшипники, то есть сделать такой тюнинг, апгрейд, кому как нравится, перевести на соответствующую смазку, которая будет позволять ловить тяжелыми весами, как бы, ну, подготовить катушку под определенные, под ее условия эксплуатации, и будет она дальше работать прекрасно, хорошо. То есть чем раньше мы это сделаем, тем меньше у нас будет проблем с этим же подшипником, который может зашуметь и через 3, через 4 рыбалки, так как корпус катушки звонкий, чувствительный, плюс спиннинг высокомодульные, тоже передающие такие информацию хорошо, тактильно. Ну и все это вы получите в куче, как у этого человека. Он порыбачил рыбалку, как бы до этого он звонил, спрашивал, говорю, ну хоть хотя бы рыбалку порыбачь, там 2-3, я в принципе говорю, там 2-3, чтобы мы увидели, все там сядет на место, увидим все, как она поработала, что там исправлять. Но после одной рыбалки звонит, говорит, все, у меня нервов не хватает, оно стукает, оно там бухает, в общем, клацает, и привез ее в итоге на ТО. Ну, теперь я все это дело, да, вот у нас как бы ротор. Ну, я его пока не разбирал. Здесь, ну, в роторе здесь все хорошо должно быть. Похож на стелловский 18. Ну, там посмотрим. Вот здесь вот что хорошо, то есть в данной модельке здесь уже у нас стоит ролик лесоукладывателя с возможностью заменять и обслуживать подшипник, то есть разборной. Разборной в предыдущих это все было в ролике запрессовано, то есть поменять ролик это целая проблема. Его что переделать, что заменить на новый, то есть стоит практически одних этих же денег и немало, то есть там гривен 800 это выходит. Ну вот, а все остальное как бы все здесь красиво, интересно, за исключением вот этих маленьких нюансиков, ну, которые мы там все это дело поправим, исправим. Вот тут тоже новое решение, то есть не как новое, это не новое решение, но это уже стоят такие вещи в более дорогих моделях. То есть подшипник у нас закреплен винтами, что не позволяет ему как бы в корпусе куда-либо там люфтить. То есть это тоже хорошо, жестко, ось получается у нас жесткая. Ну, вот такая ведущая шестереночка, кое-что мне напоминает тоже из старшей сестры. Ну, в целом катушка внутри все прекрасно, все замечательно, все хорошо, за исключением, ну, вот этих нюансов. Ну, кстати, к слову сказать, это далеко не первая с такими косяками, боками, но все это поправимо и исправимо. Вот тоже можно видеть черную смазку, видать тоже направляйка чувствуется шершавенькая. То есть все это дело, качество, к сожалению, скажем так, качество отделки и настройки желает быть лучшего за такие деньги. Ну, все-таки немалые. Хотелось бы получить катушку, которая хотя бы сезон 2 тебя не будет
расстраивать от ее приобретения. Ну, маем еще маем. Так, ну все, спасибо за внимание. Как бы пошел я дальше разбирать, мыть, менять, регулировать. Ну, потом покажу, что из этого вышло. Так, ребят, ну вот я тут пока разобрал, промыл все. Хотелось бы еще показать такие интересные моменты, которые встречаются в данной катушке. Вот у нас втулочка бегунка. Бегунок, водила. Вот. Вставляется у нас в каретку. Что интересного имеет? Имеет втулочка тоже такой резиновое уплотнение. То есть вот эти все вещи исключают болтание в самом посадочном месте. То есть, ну, этим самым тоже как бы демпфируются эти все ударчики, смягчаются, то есть боковые. Такое интересное решение, прикольно, молодцы, что они тут поставили. Но такое встречается уже у нас в более дорогих моделях, таких топовых. То есть здесь тоже 19 страдик такое имеет. Вот, и значит дальше еще вот микромодуль у нас. Он пластиковый. Это второе поколение. Мелкий зуб. То есть в отличие от металлического, ну это гораздо тише, конечно. Ну и как бы предотвращает, если вдруг там какие-то нагрузки, поломки чрезмерные, то есть быстрее поломается здесь зубик, чем где-то там повредиться на ведущей шестеренке или на ведомой. В общем, такое тоже как бы перестраховочка пластиковая. Ну, это не значит, что тут слабо, здесь все хорошо, все надежно, крепко. Ну, бывают там всякие ситуации. Упало или сильно дернули, или, ну, очень редко, конечно, происходит, что он выходит из строя, но бывает. И тоже как бы микромодуль имеет, вот он рассоединяется, имеет вот такую вот подпружинивающую шайбочку. Она у нас такая как полусфера. Ну, в общем, здесь как бы выпуклая немножечко. И тем самым она ставится между шестерен и как бы подпружинивает их. Подпружинивает и, в общем, шестереночки постоянно находятся в таком соприкосновении. То есть нету болтаний. То есть вот это тоже интересно. Хорошее решение тоже встречается у нас в других моделях более дорогого класса. Ну, естественно, гайка тоже подпружинивающая шайбочка. Это у нас на X-шипе. Тоже она нам дает такой вот, подпружинивает подшипник с ведомой шестереночкой. То есть зубья всегда находятся как бы в прилегании, нету, то есть, какого-то там биения, цокания. То есть это, ну, со временем она, естественно, уже распрямляется. То есть, ну, это как, то есть это все так тоже выгибается немножечко при помощи вот хотя бы такой палочки. И все это восстанавливается. Ну, решение хорошее. Встречаются уже, то есть такие вещи встречаются у нас в катушках, опять же повторюсь, более дорогого сегмента. Так, ну что здесь как бы интересного еще? Ну, обгонка. Это новая шимановская их обгонка. Тоже это она и в твинах, и в ванквишах, то есть поменьше. Ну, как будет, то есть, ну, работает, то есть шимановская обгонка, но про нее ничего не скажу плохого. Она как-то как автомат Калашникова работает очень долго. Так,
просто, долго и надежно. Что здесь еще интересный момент? Так, вот, да. Вот как бы подшипник. Это у нас подшипник, стоящий внизу, ведущий шестерни. И он у нас уже шумит. То есть шумит, его я тоже поменяю. Как ни странно, новая катушка. И вот она уже. Новый подшипник под замену. Ну, естественно, поменяю вот эти вот втулки. На подшипнике это две на червячном валу. На бесконечнике червячный вал. Кому как нравится. И одна на кнобе. Ну вот еще у нас подспульный узел. То есть сюда тоже можно поставить подшипник. Но пока еще, честно, не решил, стоит ли, не стоит ли. Как бы втулка неплохая, черная, то есть рабочая. Спрошу у хозяина. Тут и так как бы один подшипник получается уже не плановый. Ну и дальше с ним обговорим. То есть сюда спокойненько ставится подшипник. Ну и этот узел увеличится у вас грамма на 2. Так он весит 3, с подшипником он будет весить 5. Кому это принципиально. Ну вот, как бы все здесь. Значит, я дальше продолжаю. Так, ребят, вот дошел я до ротора. Немножко остановимся тоже на интересных моментах. Так, ну вот у нас ротор. Я его там вначале как-то так неосторожно сравнил со стелловским. Прошу прощения. Ничего тут нету. Единственное, на первый взгляд как-то так показалось, что ну, он действительно похож на стелловский ротор. Ну и к тому же есть некоторые моменты, ну, вот такие вот, как, скажем так, обвесы или механизмы внутренние, тоже взяты от топ-моделей. Наверное, правильнее будет говорить, что какой-то узел принадлежит какой-то из топ-моделей. Так, ну, он у нас пластиковый. Что мы видим? Внизу мы, значит, видим шейку ротора. Она у нас тоже пластиковая, не металлическая, ничего там, кольца никакого металлического нету. Значит, у нее вот такой вот алюминиевый, как его правильно назвать, манжетик, втулочка. В общем, вставляется он вот так вот. Тем самым это как бы является и водозащищенность. То есть потом это все вставляется в обгонную муфту. И благодаря вот этим вот всем лабиринтикам и в обгонке, и здесь, то есть проникновение воды минимизируется. Так, ну вот с ротором разобрались. Ну а значит здесь у нас обратный механизм. Ну здесь как бы тоже все стандартно, тоже все взято из моделек более дорогого класса. Сама дужка лесоукладывателя, ну, она у нас стальная. Здесь больное место. Вот, значит, ребят, вот эти вот вещи. Очень, ну, как бы будьте осторожны там в лодке при транспортировке, то есть берегите, чтобы вот это вот все нигде у вас не перегнулось, не согнулось, не расшаталось. Просто тоже взять там 18-ю стелу, да, вот это вот у них вот здесь вот это место расшатывается. Я буквально на прошлой неделе у меня был как бы ротор делал, наверное, поэтому как-то и сравнил его на первый взгляд, похож очень. Вот, место расшатанное. То есть и вот это вот цоканье постоянное, ну, не очень приятно. И что-либо тут сделать, ну, это уже очень проблематично. Ну, так, как бы, дужка, теперь это у нас все, значит, крепится, вынесено наружу, все крепления. Крепится все на вот такие вот
как это, штифт назовем, да. То есть, ну, тут классический, но с единственным как бы разницей, что все вынесено у нас теперь наружу ротора. Так, что интересно, теперь опять же вот такие балансировочные вещи. Вот здесь вот здесь тоже это у старших сестер такое имеется. Ну и посмотрим теперь ролик лесоукладывателя. Вот у нас этот ролик лесоукладывателя, совсем другая форма, то есть другой ролик. И как он у нас в отличие от 15-16, то есть, как я говорил уже, он разборной. Разборной и имеет вот такую вот втулку, пластиковую, капролоновую, ну какая-то, в общем, втулочка. Внутрь вставлено у нас вот такое вот колечко ролика. Потом ставится втулочка, то есть все это дело фиксируется, нет вот этих биений, шатаний. Ну, в общем, хорошо подшипник сидит в узле плотненько, даже если есть какая-то вибрация, то есть это манжет этот сглаживает все. Ну и сама защита подшипника. Вот подшипник он у нас как бы 4 на 7 на 2,5. Был смазан, ну, скажем так, смазочка присутствовала, но присутствовала только на подшипнике. Вот, значит, он у нас вставляется вовнутрь. И имеется вот два вот таких вот флянца. С такой вот, если видно, выборочкой. То есть это у нас наносится здесь водоотталкивающая смазка. Закрывается. И наносится с этой стороны точно такой же, но с меньшим выступом. Такая маленький буртик тоже наносится, тоже закрывается. Все, у нас подшипник стоит в ролике. Да, вот еще колечко вот так вот оно прикрывается. То есть смотрите, весь подшипник полностью защищен. То есть при правильно обслужить, то есть я нанесу в эти места смазку, еще водоотталкивающую, нанесу на сам подшипник, и все это дело будет закрыто, запечатано, и тут уже вариантов попадания воды, брызг исключено, ну, по максимуму. То есть узел хороший, классный, то есть обслуживается очень качественно, получается обслуживание. То есть обслужили один раз, все это дело закрыли, и будьте спокойны, подшипник у вас целый. Кто-то спросит, чем, что закрывать, ребят, ну не знаю, я пользуюсь вот такой вот Шимановской, это DG18, именно смазка водоотталкивающая для таких вещей, для подшипников. То есть кто-то может сказать, то там другое, что-то там 6, там, да, DG6 там, или 13. Ну, в отличие от тех смазок, то есть это она какая-то, она легкая, какая-то такая пушистенькая, скажем так, жирненькая, и она, что как бы самое основное, эта смазка не перебивается в эмульсию, то есть с эмульсии с нее не получается. Вся та смазка, она как бы со временем становится в эмульсию, ну а эмульсия попадает у нас сюда в подшипник, и все. И подшипник у нас зашумел. Ну вот как бы, что у нас внутри ротора. Еще раз говорю, вот эти вот вещи, ребят, осторожно, аккуратно, то есть транспортировка, лодка, согнули, начинаются перекосы, начинается вот это вот все выедание, это уже стоит дорого. И сама душка, к слову сказать, кстати, опять вернусь к 18 стеле, да, стоимость вот этой элементы это такая же точно, как и 18 стеля, одинаково, и она превышает даже стоимость главной пары, что там, что здесь. То есть там у японцев она на сайте стоит порядка 48, по-моему, долларов. То есть смотрите, это как бы дорого, следите за этим узлом. Ну и говорю, отсюда все беды, вытирание, стирание, качание, цоканье, то есть немаловажно, а происходит это все от того, что транспортируем, там согнули, там перегнули, в лодке там она опять бьет под днищем. Ну, в общем, вот так.
как бы ротор прошел. Ну, теперь начну ставить подшипнички и потом дальше покажу, что вышло. Так, ну, заменил я втулки, установил подшипники на бесконечнике. Вот, люфт поперечный практически отсутствует. Сейчас подрегулирую. Продольный люфтик. И все. Бесконечник теперь у нас будет стоять на двух подшипниках. Ну, сами видите, разница между тем, что было, и тем, что есть, большая. Так, ну тут я уже тоже собрал. Остались последние штрихи. Сделал направляйку по каретке. Все сидит плотно, ничего не шатается, как и бесконечник. В общем, все, так сказать, косяки здесь мы убрали. Но осталось сейчас подстроить, смазать главную пару и дособирать. Так, друзья, ну вот я закончил ТО катушечки и апгрейд, так сказать. Значит, что было сделано? Поменял я 3 втулки, это одна на кнобе и 2 на бесконечном винте. Поменял я один подшипник на ведущей шестеренке, нижний, слышите, как он шумит, это новая катушка. И все-таки поменял я подшипник на X-шип, то есть на ведомой шестерне, который находится в хвостовике ведомой шестерни. Тоже вот его звук. То есть совокупно он как бы давал такое шуршание всей катушки. Как ни странно, 2 новых подшипника. Ну, в общем, были они заменены. Катушечку, значит, сделал. Все работает. Подготовил ее под веса от 30 грамм. То есть нанес соответствующую такую вязкую липкую смазочку на главную пару. Вот теперь как бы катушка готова к дальнейшему использованию. Так, ну что хотелось бы сказать о данной катушке. Ну, наверное, не я первый, кто об этом скажет. 19-й страдик. Ну, в этом страдике мы получили абсолютно новую модель данной катушки. То есть, как там 15-й, 16-й, там особо ничего такого конструктивного изменения не просматривали. Ну, видели только там или дополнительную защиту от воды, или там корпус другой. Здесь же это как бы принципиально новая моделька. То есть хорошая, такая интересненькая моделька. Ну а время покажет, как она будет служить. Ну, подшипники вы сами видели. То есть, к сожалению, пришлось поменять. Из такого негатива немножко, ну, видели, как бы шток тоже пришлось пошлифовать, и шестерню, ой, не шестерню, извиняюсь, направляйку каретки тоже пришлось пошлифовать. То есть изготовлены они сами из нержавейки, отделка не особо, как бы нержавейка, латунная втулка, то, что касается ведущей шестерни. И, ну, конечно, не очень. И все это, видели, какая-то работочка погналась. Ну, все это дело полирнул. Нельзя сказать, что это в идеал. В идеал это не сделаешь, но гораздо лучше, чем было. То есть, ну, вот как бы вот
вот катушка. Пускай человек ловит ей, радуется. Ну, думаю, что было видео информативно, кому может быть и полезно. Все, спасибо за внимание. До новых встреч.